Здравствуйте, это мастер Ли. Сегодня хочу с вами поделиться мои жизненные опыты из простыми заболеваний. Простыми заболевания обычно приходится из холода, сквозняк и сырости. Когда у нас из холода снижение температуры тела, иммунитет снижается и появится чихание и еще насморк. Если мы этой ситуации выздоровеем, насморк это состояние, значит выздоровится. Здесь у нас превышение температуры тела есть два инструмента, которые каждая семья имеется. Один фен, второй пластиковой бутылки можно брать вода горячая. Нужна вода горячая, не до азов. Примерно где-то 50 градусов. Чтобы не полной была бутылка, чтобы он фигуру изменил. Сначала я с феном покажу, как пользоваться. Мы сначала с этого фена греем спину. Поднимите данный вот этот кофту или что одежда, поднимите, продуйте спина. Значит спина горячая, тепло станет. Несколько минут проходит, когда себе спина тепло, тогда мы гореем, начинать греть грудной части. Там, где... А потом дальше руки. Конечно, мы если одеваем закрытые руки, длинные руки, рубашки или кофта, еще лучше. Правой руки, потом шея, верхняя голова и лицо вокруг голова. И пользуйтесь минут 5-6, когда станет горячий тепло тела, я думаю, ситуация выздоровеет. Второе покажу, тут как пользоваться. Конечно, это лучше леза. Да? Сначала поставим на полу бутылки, греем спина, где лопат, где грудной части. Лежим минуты 3, когда станет спина горячая, тогда двигаемся бутылки наверх, где шеи. Также греем 3 минуты, потом двигаемся за голова. А это место очень болезненно. А потом через 3 минуты уже можно лоб, верхняя голова можно греть. Потом лоб. Да, потом нос. Потом грудная часть. Потом еще можно поставить плечи правый, еще плечи левый, чтобы верхние тела, чтобы стали горячие и тепло. И будем здорово.